Всем привет, с вами Дима Айса. Сегодня мы будем делать самый настоящий костер в Майнкрафте. То есть мы не просто поставим факел, а мы сделаем подобие костра в Майнкрафт без модов. И так как вы писали в комментариях, что мне лучше здороваться перед интро, поэтому я так и поступлю. Ну а мы начинаем. Сначала вам необходимо выкопать вот такую вот ямку в 2 блока, что я, собственно, уже сделал. Далее разместить там любой полублок. Ну, я использую каменную плиту. Затем вам необходимо взять армор-стенды и накидать их вот в таком хаотичном порядке. Желательно, чтобы их плечи образовывали вот такой вот круг. Так, сейчас получится, не знаю. Желательно накидать как можно больше, чтобы костер выглядел объемнее. Так. Закидываем. В принципе... Нет, надо еще чуть-чуть. Так. Этого будет достаточно. Сейчас мы ставим здесь блок травы. И нам необходимо поставить поршень. Вот таким вот... Блин. Вот разместить поршень. А, вот все, в принципе. Далее размещаем здесь блок травы. Активируем. И зачем я сломал поршень, я не знаю. Так, давайте сделаем это еще раз. Ставим поршень. Блок травы. Активируем поршень. Ломаем блок травы. Ставим здесь еще блок. Активируем. Так, ломаем. Как видите, у нас уже получается подобие некого костра. Последний штрих является тем, что нам необходимо поставить вот на уголок блока факел. Также здесь для красоты вы можете разместить лавочку, например. Почему бы и нет. Так. Нет, я не так чуть-чуть сделал. Давайте поступим следующим образом. Сейчас поставим в блок вспомогательный. Она не ставится так. Вот так мне нужно. Да, все правильно. Размещаем здесь плиту. В принципе, у нас получается лавочка. Ну, или вы можете просто сделать сиденье там ковриками рядом. Ну, или вот так как-нибудь. А на этом я, в принципе, буду с вами прощаться. С вами был Димайс. Всем удачи и всем пока!